Аварийная сигнализация должна быть включена при дорожно-транспортном происшествии, при вынужденной остановке в местах, где остановка запрещена, при ослеплении водителя светом фар, при буксировке на буксируемом механическом транспортном средстве, а также при высадке детей из транспортного средства, имеющего опознавательные знаки «Перевозка детей». Водитель должен включать аварийную сигнализацию и в других случаях для предупреждения участников движения об опасности, которую может создать транспортное средство. К примеру, автомобиль двигается с маленькой скоростью при наличии неисправностей, с которыми допускается движение к месту стоянки или ремонта.